Ой, люди добрі. значить За стільки років вперше е, прийшов на такі збори, ну, соромно. Соромно. Значить, є Марія Івановна, яка завезла сюди заразу. Виступає якийсь народ е, да, на значить Ми теж цими формулами шприхаємо. Читаю у цій газетці Одеські Дісі. Значить, э, значит, содержание масел і э, горючих сматочних матеріалів у почві э, на території 0,23 мг на кілограм, але хоч в Україні цей ПДК, це предельно допустимої концентрації не установлені, але це вважається допустимо. Понимаете? Так для чего же вы такой бензин и масло в грунте, если вообще нет э, норм на ПДК? Ну вообще, вы издеваетесь или что, понимаете? Вот. Получается, что сейчас идет давление. Вот. Мы с вами сейчас тут, как э, э, будем говорить, никто, быдло. Мы быдло тут с вами. Вот. Я не знаю. Я, я, я не знаю, Значить, виходить, бутилка стекломоя стоїть ну, 20 гривень. Залиєш його в бачок для омивателя стекла, дихнути невозможно. Я не знаю, чи це був хімтрейд, чи що. Хто там в лабораторії провіряє, що туди приходить? Плотогептила ракетного топлива. Лабораторія обставлена, там все. А Філіппо, він шкура з нього облазив, він там працював, І останні все жде. Працювали на рабських умовах, по 4 тисячі в місяць, час до 10, додавали, наче Чечняк. А Марія Івановна це все діло опікає. Пишеться, що вона директор цього фімтрейда. Та вона там побух, там вже всю землю забрали, вже всі підприємства забрали. Творять, що хочуть, прийшли з такими понтами, вооружена охрана, значить, секретність така, э, значить, вот, нікому не рассказывать, що там робиться, поки люди не стали відтуди випадати, совершенно больними, без почек і без кожних. І нам починають внушати. Вас знаете, я, я директор центру, я там Ми теж органіку изучали. Навоз це органіка, але не органический растворитель. Ви розказуєте, та всього у spirit, переводиться з англійського білий дух. А попадає капля в організм, в желудок, піщевок випадає, стінка желудка випадає. От що таке spirit. Ацетон не такий. І нам розказують, ми змішуємо, у нас тільки розлів. Ви тільки змішуєте це вже производство, милої мої. І якщо ви хочете знайти, допустимо, якийсь общий язик, то треба було починати раніше, треба було зібрати народ сюди, сказати, що люди, ось вот ми переїжджаємо сюди, вот, значить ми будемо працювати, ми будемо соблюдати, а то приїхали тут, обращалися як з рабами. І остальних це жде. Те ж саме. Їм жалко цих людей, які готові працювати в жерлі вулкана, тому що їм всім її треба кормити. Але чим для них це закінчиться? От чому вся ця біда. Понимаете, и не надо на нас нажимать. Ставим вопрос, значит, вот разрешения. Какое разрешение, Мария Ивановна? Войдите сюда, расскажи, какое тебе разрешение. Я припрошу вас, закинув сейчас. Я вам благодарю за участие. Получается так, значит, мы не знаем, який должен быть кворум при общественных обсуждениях. Есть тут юристы. О, є тут відеосйомка, хай покажуть весь зал, скільки народу приймало цей випрос. Організації значить, общественних слушань не було. Я сам на третій день цієї газетки знайшов, коли мені підказали, що збори э, другого числа От, люди не знали. І виходить, що ці обсуждання є нелегітимними. Шановні, ви закінчили свій виступ, я вам дякую. Зараз ви самі собі в ногу стріляєте. Я вам дякую. Все, Прошу до слова запрошується... все шановний, все. Я перепрошую. Ви закінчили свій виступ. Ви закінчили свій виступ. Я вам дякую. Наступне до слова запрошується медичний працівник Прун Інна Петрівна. в громадській діячі з міста Одеси. Прошу до слова три хвилини. Так само я вас прошу поважати регламент та час інших людей. Прошу. Добрый день. Я проживала в видеопольском районе и тоже сталкивалась с такими случаями, когда мы обращались в экологическую службу, нам говорили, что там все хорошо, на самом деле так все было хорошо и сладко. Но я хочу все-таки, вот депутат сейчас поступал, поймал многих с клыками, да? Вот я хотела ему просто задать вопрос. Вы были депутатом, с вами согласовывались, с вашей сельской радой это предприятие, чтобы оно работало на территории села? Нет, нет. Смотрите, как получается, предприятие находится за межем? Чи в межах? Нет. Предприятие находится в межах, депутаты не согласовывались, решения никакого нет. Я вообще не могу понять, что они на вашей территории делают 8 лет. Ну, 9 лет. Неважно. Но о чем вообще вы разговаривают? Я не могу понять. Здесь есть какие-то дозвельные документы. Первое, кого вы должны спросить, это у громады. Хотя это не такое, тем более, предприятие. В любую заправку вы пойдите в селе, попробуйте поставьте Без согласования громады. То же самое и такой завод. Поэтому целевое назначение какое-то земли? Я задала вопрос женщине. Женщина, вы знаете целевое назначение земли вашей? Ответьте, пожалуйста. Земля для этих целей не отведена. Что? Предприятие. Я походу земли для этих целей. Ну кто там? Ответьте Боя на вопрос. Я просто для меня нужно разобраться. Я просто узнала об этом только вчера вечером, что это будет. Я не готова к ответам, запросов не было. Я просто хочу узнать, у тебя люди. Ну целевое назначение земли. Любой, любая земля есть, любое предприятие есть вы мне дали три минуты, я хочу хотя бы задать вопросы. Выступление. Я как медработник хочу... Я вам вы... могу ответить ну, на да. этот вопрос. Пожалуйста. Это земля со значением под выработничью базу по ремонту сельхозтехники. Вот. Это... Вот. Это... вот об этом я и хотела услышать. Какое имеет отношение к интрек базе тракторей? Вообще никакого, абсолютно. А, как медработник, вот там люди сидят, которые работают на этом предприятии. Я вам хочу сказать, все предприятия нужны. И поверьте мне, когда работает хорошие, прибыльное предприятие на территории любой административной единицы, это прибыль в бюджет. И причем не маленькая прибыль. Поэтому э, тут идет заинтересованность всех службов и всех, всех. Но самое главное, что все забывают о людях, о здоровье их. Поверьте мне, я сталкиваюсь с людьми общаюсь, которые работают на лакокрасочных заводах. У них рождаются дети-уроды, заячья губа, волчья пасть здесь, недостаточно, недостаточно утробные замершие плоды, которые проживают вот возле таких предприятий, как вы говорите, вот вы посмотрите, вот вы здесь не живете, вот беременная, возьмите, есть статистика, беременные, недоносшие, недоносшие на беременность. У ваших детей, у ваших детей потом будут генные мутации, вы будете удивляться, почему у вас рождаются, если они еще будут рождаться вообще, эти дети. Хорошо, я закончу. Но ну, вопрос о том, что находиться, не находиться, выливать, не выливать там какие-то отходы. Тут надо первое поднять вопрос, на каком основании вообще здесь они находятся. Наступные записаны у нас до выступу. Прошу до слова Панчихіна Лариса Іванівна, член ініціативної групи села, села Симівка, житель села. Прошу слову Ларисі Іванів. Три хвилини та саме. Добрий день, односельчани. Хочу коротко довести до вашого відома, як здійснювалася перевірка підприємства. По-перше, перевірка проходила в межах екскурсії. Екскурсоводом, звичайно, був Сергій Вікторович. На початку огляду не було оголошено кількість проф забору, дозволеного на час рези. Хоча при першому засіданні Юрій Євгенів, шановний, був, сказав, скільки треба проб, як скажете, так і будемо робити, треба вставок, підемо вставок, треба туди, підемо туди. Люди підтвердять, люди були біля сільської техніки, коли розмова була така, була. Санітарна зона не вимірювалася. Хоча по документам 50 метрів. Ми вже це говорили, але є будинок Нігрієнка, який знаходиться 15 метрів від підприємства. Баки і резервуари, які знаходяться в землі, ніхто не перевіряв, що там за хімічні речовини, як проходить чистка, де проходить цей процес знищування, невідомо. Технолога тут я не бачу, який. Казав, що він провірить. Так, да, ми провіримо, як очищається, де, де там є, як у, у сестерні у мене є цвєкт, скважина, є там груша, де там е, збирається, я вичищаю все. Як там ніхто не знає, ви цього не робили. Робочий процес під час перебірки був не повністю. Це я вам говорю з повною відповідальністю. Те, що ви відкрили це і там е, хороша лінія була, шла, це прекрасно, але не повністю. З боку екологічної служби та департаменту екології не було задано ніяких питань комісії. Їх повністю задовольни документація предоставлена заводом. Склалося враження, що було все обговорено зарані. Аналізи повітря, які вибрали, вибачте, ну вони взяті за напрямком вітра, при зачинених воротах підприємства, і були взяті так скоропостіжно, що я більше чим вірена, що ті, що присутні були, вони навіть не зрозуміли, що вже береться забор. Цього повітря. Вибачаюсь, Сергій Вікторович, проти вас нічого немає, ви добра людина. Але ви не дозволяли спілку... спілкуватися з представниками комісії. В грубій формі весь час провокували нас на конфлікт. Ми розуміємо, що до приїзду комісії господар при... прибрав свій дім. Але факт лишається фактом розчинники. Як розливалися і розмішувалися 647, 6, ну, і все остальне, остеліт, солта, ліпа, і друга хімія виробляється, розливається, заводить, заводиться. Як різкий запах відчувався, так і відчувається. Ви кажете, що всі по нормах, все, все добре, немає ніяких викидів. Откуда цей різкий запах? Ви ж нам обіщали, ми розберемося. Ми розберемося, ми докопаємося, ми людям допоможемо. Де ця поміч? Немає поміщі. Ми престижителі села і свої дії. Ми ніяк не пов'язані політикою. Ми просто хочемо жити в безпеці і дихати чистим повітрям. Хоча керівник Геращенко, Юрій Євгенович, я вибачаюся, я вас не знаю, але ви підвели підсумок, вибачайте, ну зовсім не зрозуміли для нас. До чого було сказано про близькість Придністров'я, воєнні дії, якоїсь роботи на других людей. Ми не розуміємо ми не цього, ми прості люди, ми не хочемо мішати ніяку політику. Я вас прошу, одне подумайте про майбутнє наших дітей. Уже що з нами було, то буде. Але подумайте про це. І я з повною відповідальністю заявляю від ініціативної групи, що ми проти видачі дозволу на викиди ремонтному підприємству. Житель села, участник боевых дней, а то Кустовец Сергей Леонидович. Прошу до слова. Три Я, честно говоря, к выступлению не готовился. Хочу от своих слов сказать так. Значит, результат деятельности этого предприятия за 9 лет мы видим прекрасно на природе. Природа, она как лакусовая бумажка. Посмотрите в ставке. Э, ни одной рыбы нету. Карась ⁇ это рыба, которая живет в любой луже, правильно? Но вот в луже, которая находится возле дороги, она не может жить. Лабораторные анализы воды показали о том, что там находятся элементы э, производства этого предприятия. Но до сих пор нам никто не говорит, какие есть результаты анализов. Анализы не берут, говорят... Э, не, нет жалоб со стороны арендаторов. Подождите, но этот водоем ⁇ это имущество громады. Сегодня один арендатор, завтра другой. Зачем вы ссылаетесь туда? То есть я считаю, что вся эта комиссия, это бы вас Поэтому здесь на собрании мы должны отказать в даче разрешения этому предприятию. Вот и все. А в дальнейшем, а в дальнейшем. Я считаю необходимо поднять вопрос по поводу рассмотрение работы этой комиссии, как она законно делала, незаконно, вступала она в сговор с директором предприятия или не вступала, потому что результаты, как наши активисты говорят, что там был чистый сговор с директором предприятия. Если директор предприятия руководил членами комиссии, то вы меня извините, как это называется? Это чистой воды, сговор. Так вот это так, не надо принимать, а надо наоборот подать в соответствующие органы. В НАБУ, в прокуратуру так далее и тому подобное. И таких людей надо убирать вообще с, этого, с таких руководящих должностей. Из-за этого мы и живем в таком государстве. Я, я еще раз предлагаю отказать в даче разрешения. Вот и все. Спасибо. Виступів громадських діячів, чиновників державних та органів місцевого самоврядування, експертів, екологів, членів робочої групи. Прошу до слова депутата Одеської обласної ради Чепіра Дмитра Петровича. Здравствуйте, дорогі жителі Васильевки. Я прибыл сюда как депутата областной рады по поручению народного депутата Александра Семеновича Пресмана. И, наверное, будет правильно сказать, сказать немножко о предыстории этой ситуации. Да, приемную Пресмана были обращения как от предприятия Химтрейда, так и от инициативной группы. Изучив ситуацию глубоко, давайте поставим на чашу весов, что важнее? Что важнее? Мнение жителей села, здоровье жителей села, процветание села, либо финансовая деятельность предприятия. Конечно же, тут даже не обсуждается, что важно. Это жители села стоят в приоритете. Я думаю, что работники данного предприятия, руководители этого предприятия должны четко для себя Прежде всего понимать эту ситуацию. И сегодняшний зал, мнение сегодняшнего зала, должны быть, как сказал пред, предыдущий товарищ нас, э, участника ТО, лакмусовые бумажки для вашей деятельности. Вы должны понимать, что имея такую негативную обстановку вокруг вашего предприятия, она не может приносить вам пользу. Вы сегодня должны четко понимать, что вашему предприятию в этом селе не рады. И должны искать место для того, чтобы, для того, чтобы это предприятие, безусловно, тоже нужное и необходимое, как для бизнеса ваших интересов, так, наверное, вы э, наверняка платите какие-то податки и наполняете бюджет страны, из, из которого содержится, опять же, э, местность. Неважно, это уже э, действие э, налоговых инспекций. Я вам хочу сказать, что э, мне кажется, что вот мы здесь говорим уже там, больше часа, что мнение жителей по поводу действия этого предприятия, они однозначно ясны. И дальнейшее выступление экологов, э, общественной организации, общественного совета при экологической инспекции ровным счетом ни к чему не приведут. Потому что, потому что я еще раз подчеркиваю, самый важный аргумент для нас, для любого руководителя, для, для любого работника местного самоуправления – это решение громады. Мы не будем возвращаться, как и почему вы зашли работать, почему, кто завел вас в такой тупик. Наверняка вы не сами для себя решили и э, начали работать на предприятии э, с назначением земельным совсем другого характера. То есть вы немножко э, не, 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 неправильно вы юридически пошли, потому что если бы вы шли по юридическому пути, то вы бы сперва перевели назначение земли, вы бы прошли общественные слушания, как здесь говорит э, общественник, и тогда вы бы имели основания говорить: вот у нас есть эти бумаги, вот ваше решение, которым вы дали разрешение нам э, работать на, на территории вашего сельского совета. Поэтому давайте говорить дальше, что вас не устраивает, что мы можем исправить. А на сегодняшний день я предлагаю всем нам э, дать возможность ни ни никого не судить, а дать возможность этому предприятию. Ведь наверняка э, для вас, я на думаю, сумме. как для... Еще секундочку, как для э, отцов, как для матерей, как для сыновей. Важно какая ситуация здесь вокруг села. И для вас, наверное, не будет столь существенным э, там, понести какие-то финансовые потери для переезда и перенести свою деятельность за межи села. А уже, а уже местному самоуправлению и администрации в лице исполнительной власти, я думаю, что тоже будет. Э, они найдут возможность помочь вам с нахождением участка земельного, с отведением. Есть экологическая инспекция. Есть. Вот здесь уже мы все должны приложить усилия для того, чтобы помочь вам комфортно переехать на другое место работы. И это будет правильно. Вы снимете градус напряжения, и я думаю, что здесь воцарится мир и спокойствие, и мы все сможем спокойно и честно смотреть друг другу в глаза. Я надеюсь на дальнейшее взаимопонимание и скорейшее решение этого вопроса. То, что сегодня э, сход вынесет решение о ненадольнях э, выброса скидных речевых, я точно не могу сейчас сказать, это однозначно. Естественно, вы дальше можете вести это противостояние. Но я еще раз обращаюсь к вам, глядя на вас, и желаю вам... Не делать этого. Потому что вы идете сегодня против огромного количества людей и по факту они обвиняют вас в том, что вы э, забираете у них здоровье. Это неправильно. Прошу вас, будьте благоразумны. Спасибо. Наше противостояние с господином Сергеем уже продвигается, человек без охраны уже боится ездить. Сереж, ты чего ждешь? Ты ждешь в Раде, в Киеве, Волощиновский, ты хочешь у тебя на левах отсюда боезд? Отвей, пожалуйста. Я да хочу попросить, чтобы мы зараз обещали себе образов по вопросу. Чтобы никаких обратно, было у нас забавно. Обычная консультация було... факта. Человек он без охраны боится ходить. Целую машину за собой привез. Да, Ты да, а, чего добиваешься, Сережа? Вот объясни мне. Межи, Мы же не один раз разговаривали. И вот так, у начальника Беляев своего И у нас, в принципе, требования не меняются. Вы за пределы села и работы себе. Ты тут ходишь, кричишь, поливаешь, разверяешь, что-то рейдерский захват, еще что-то. В каком захвате идет речь? Это что такое? Ты так людей боишься, что вооруженной охраны у вооруженной охрана есть? Ну, я скажу так, что у нас есть чем ответить твоей охране. Дружеский совет, ехать Моя наступного выступающая, записанный Кузьмук Сергей Леонидович, депутат Ульяновского районного района. Добрый день, уважаемые жители села Васильевка, присутствующие Кузьмок Сергей Леонидович, депутат Беляйского районного совета, глава фракции батькивщина в Беляйском районном совете. Абсолютно согласен со своим э, коллегой э, из областного совета Дмитрием Чепиром. он высказал абсолютно правильную мысль. Действительно, э, я хотел бы обратиться в первую очередь к руководителям данного предприятия отойти от, скажем так, формально-юридических аспектов на простом языке. Уважаемые, вы понимаете, что сегодня вокруг работы вашего предприятия вы это видите, вы это прекрасно поднимаете, даете себе отчет. В данном населенном пункте сложился очень большой негатив и резонанс. И мне кажется, что действительно будет очень правильным, когда на первое место, и это должно так быть всегда, и не только в этом населенном пункте, а везде, будут поставлены во главу угла интересы громады, их безопасность, безопасность их детей и нормальное существование. Поэтому я тоже предложил бы, и надеюсь, и моя фракция меня поддержит, и все остальные депутаты здравомыслящие, в том числе Беляевского районного совета, вам нужно первым сделать правильный обдуманный шаг, подготовиться к переезду, найти себе нормальное где-то место, скажем, мы все прекрасно понимаем, что это бизнес, это в том числе и ваши какие-то затраты. И, наверное, переезд тоже потребует каких-то материальных затрат и тому подобное. Но тем не менее, тем не менее. Вы же понимаете, что противостояние, вот я вижу по настроению жителей данного села, оно все равно будет. Вы никуда от этого не уйдете. Зачем война в населенном пункте? Объясните. Будьте вы благоразумны как бизнесмены, просто как люди, как граждане Украины. Подготовьтесь, я понимаю, это не один, не два дня, но тем не менее, если вы начнете этот процесс, найдете какой-то имущественный комплекс. Я думаю, Беляйская районная державная администрация, а Беляйский да. районный совет будут только содействовать в том, чтобы найти какой-то имущественный комплекс, который более или менее подошел бы для деятельности вашего предприятия, но подальше от границ населенного пункта. Тем более, что уважаемый директор научного предприятия так и не дал четкий ответ по санитарным нормам. Он довольно туманный этот ответ, понимаете? Но опять же, не давая во все эти нормативы и так далее, просто с точки зрения, скажем так, человеческой мысли, отношения человеческого друг к другу. Сделайте этот правильный, я думаю, это будет правильный, умный шаг с вашей стороны. Вам нужно переехать, и все, я думаю, наладится, и у вас все будет хорошо, и у жителей данного населенного пункта. Спасибо. До слова запрошується представник ТОВ Васильевской РП Мажеру Інна Олександрівна.